Из более чем 3000 участников конкурса во второй очный этап прошли только 60 претендентов. Если в начале отбора им требовалось заполнить анкету, записать видеопрезентацию с идеями для улучшения республики и пройти тестирование, то теперь участникам предстоит проявить лидерские качества и аналитическое мышление в ходе деловой игры. Оценивать претендентов в кадровый резерв будет группа экспертов Российской академии народного хозяйства и государственной службы при президенте страны. Открывает второй этап курса на обновление Михаил Илезов. Мы хотим этим конкурсом отобрать действительно талантливых людей и потом реально им предлагать какие-то места в органах исполнительной власти. До 20 человек с этого состава будут определены как люди, которые прошли все испытания. Но я вам говорю другое. Все те люди, которые здесь прошли, 60 человек, всем им мы будем стараться предлагать какие-то места. Глава республики определил и в правительстве, и в министерствах, и в комитетах. Мы будем всем предлагать какие-то места. От теории к практике участникам предлагают разделиться на команды и за 25 минут разработать и представить свои инициативы, которые могут благоприятно повлиять на развитие республики. За столь короткое время незнакомым людям необходимо скоординироваться и корректно сформулировать свои предложения в единую программу. Задача, на первый взгляд, непростая, но в этом и суть проблемно-аналитической деловой игры. За каждым столом жаркие дискуссии. Нет, я не имею в виду, это новая задача. Мы все правильно разложили. У нас все отдельно можно оставить. Наблюдают за командами эксперты РАНХИКСа. Они следят за каждым участником, за тем, как человек проявляет себя в командной работе, какие решения и идеи предлагает. То, что сейчас происходит, это проблемно-аналитическая деловая игра. То есть здесь слово «игра», скажем так, имеет меньшую роль, чем проблемно-аналитическая. То, что происходит, это, по сути, варианты различных видов мозговых штурмов и с последующим анализом и оценкой результатов, которые участники проводят по наболевшим, что называется, актуальным темам. Вот в данном случае была выбрана тема повышения эффективности работы органов госуправления. Ну и судя по тому, сколько энергии в обсуждениях и в вариантах, которые предлагаются, это действительно тема актуальна. Программа деловой игры основана на опыте ведущих политических технологов и консультантов России. Учтены результаты анализа самых эффективных карьерных стратегий и успешных крупных проектов российской политики. После истечения 25 минут эксперты разбирают самые частые шаблоны в ответах участников и дают дополнительные 25 минут на проработку уже новых ответов. Оценка участников состоит из нескольких элементов. Во-первых, все они до сегодняшней деловой игры проходили тестирование. Они заполняли методику оценка управленческого потенциала. Это очень точная, надежная методика, которая позволяет увидеть управленческие ресурсы руководителя. Сегодня они принимают участие в деловой игре. И это еще одна возможность их лучше разглядеть, посмотреть на них с практической точки зрения. Ну и, наконец, многие участники примут участие в интервью с экспертами, что позволит сформировать полноценный деловой портрет каждого из участников. Среди прошедших первый этап конкурса люди совершенно разного возраста и профессий. Объединяют их опыт и знания. Это как государственные служащие, бизнесмены, так и представители СМИ. Я лично участвую в этом конкурсе, во-первых, попробовать себя, конечно, в интеллектуальном плане. Во-вторых, то, что проводит именно Российская академия народного хозяйства и государственной службы при президенте Российской Федерации. То есть довольно-таки даже после первого этапа они прислали отчет, который может мне даже в дальнейшем помочь, потому что там они четко выявляют лидерские качества, менеджерские качества, экспертные качества и даже рекомендуют где, в каких, может быть, там научной литературе надо себя подтянуть. Управленческий опыт у нас в городе Краснодаре, в Министерстве образования, науки и молодежной политики Краснодарского края. Я выбрал курс именно развития молодежной политики в республике. Я решил поучаствовать, так как большую часть своей жизни прожил в городе Москве, вернулся на свою малую родину и решил себя как-то показать, посмотреть свои силы. Начал участвовать, все получилось, все нормально. Из
из 40, возможно, баллов набрал 30 и прошел в очный этап. В рамках второго этапа участникам предстоит пройти еще 2 оценочных мероприятия и уже после защитить свой проект. В третий этап пройдут только 20 участников из 60. Уже в пятницу их ожидает встреча с главой республики Махмудом Али Калиматовым. Амина Бокова, Асхаб Белакиев, Новости 24.